Друзья, добрый день! Меня зовут Игорь Березнюк, я врач-отоларинголог, заведующий детским областным отоларингологическим отделением. А это Маргарита, ей 6 лет. Маргарита, скажи привет! Привет! И сегодня мы с ней расскажем вам о частых лор-вопросах, которыми иногда просто заваливают нас родители. Чтобы все было просто и доступно, мы немного изменим формат и покажем наглядно, как выходить из той или иной ситуации. Детский храп и тяжелое дыхание во сне. Что делать? Маргарита, скажи мне, вот ты храпишь? Нет, зато мой дедушка. Дедушка храпит? А скажи мне, у дедушки животик есть? Да. У него большой животик? Да. Как ты думаешь, поэтому он храпит? Нет. На самом деле, ни ребенок, ни взрослый не слышит свой храп, но зато его очень хорошо слышат окружающие. И часто мне мамы говорят, что их ребенок храпит даже сильнее, чем папа или дедушка, когда выпьет. Что же делать? На самом деле все очень просто. В современной медицине есть возможность не только осмотреть даже самый маленький нос, даже с рождения, но и вывести все это на экран, показать и рассказать родителям. В большинстве случаев так ведут себя увеличенные аденоиды, но есть исключения. Чтобы понять причину, рекомендую пройти фиброэндоскопическое исследование носоглотки мягким эндоскопом. Если эндоскоп достаточно маленький, то это не больно, но очень информативно. Мы как-то с Марго уже показывали вам это исследование. Так что не бойтесь этих страшных слов и вперед к лору на исследование. Да, Марго? Да. Марго, скажи мне, ты иногда гуляешь в лесу? Да. И вот как бы ты себя чувствовала, если бы тебе что-то залетело в ушко? Почувствовала, чтобы там что-то летало. Вот. И как ты думаешь, это было бы приятно? Нет. Что делать, если в одно ухо влетело, а в другое не вылетело? Например, тараканы или жуки. Знаете, довольно часто пациенты забегают прямо с криками, что им или их детям что-то залетело в ухо, и я их понимаю прекрасно. Острые лапки жуков или мушек могут навредить ушку, поцарапать или даже сделать дырочку в барабанной перепонке. И это еще хорошо, если рядом есть лор. А если нет, что же делать? Итак, без паники. Первое, что нужно сделать, это, так сказать, усыпить насекомые. Будем называть гуманно. Для этого берете самое простое, например, вазелиновое масло или другую масляную жидкость. Вот мы берем масляные капельки, любые. Они бывают масло шиповника, бывает вазелиновое масло. И нам надо наклонить ребенку, ну, или в принципе взрослому голову и закапать несколько капель в ухо, чтобы слуховой проход полностью заполняли капли. И подождать так минут 10. Если у нас получилось это сделать, значит мы можем быть спокойны за ребенка. В крайнем случае, если у вас нету под рукой никакого масла, вы можете взять спиртовый раствор, ну хотя бы даже водку. Правда, если в ухе есть ранки, конечно же может печь и может доставлять дискомфорт ребенку, поэтому будьте очень осторожны. Когда же насекомое уснуло, вы можете спокойно, не торопясь, добраться до лор-врача, где вам хорошо почистят ушко от насекомого. Да, событие это неприятное, но вполне поправимое. Как правильно и часто чистить уши? Ну, скажу вам так, что это очень частый и болезненный вопрос для лор-врачей. Марго, скажи мне, ты чистишь ушки? Да. Скажи мне, как ты чистишь ушки? Берем мы ватную палочку, засовываем в ушко и крутим. Вот так делать нельзя. Почему-то все считают, что гигиенические ватные палочки предназначены именно для чистки ушей. Так вот, не поленитесь почитать инструкцию. Там написано, что они используются в косметологии, а использование для чистки ушей противопоказано. В крайнем случае они используются как гигиеническое средство, но ни в коем случае не как чистящее средство для ушей. Вообще, наше ухо устроено таким образом, что оно должно самоочищаться, и сера должна выходить сама собой. Вы, конечно, можете убирать серу, но только снаружи, не углубляясь в слуховой проход. Если будете чистить ушко палочкой, как минимум можете затолкать серу и создать серную пробку, а еще хуже травмировать слуховой проход или барабанную перепонку и ухудшить себе слух. Иногда мы даже делаем операции после травм барабанной перепонки. Итак, Марго, ты больше не будешь чистить ушки ватными палочками? Нет. Если вы все-таки хотите почистить уши,
Расскажем вам сейчас, как это делать правильно. Можете почистить ушки в душе просто мыльным пальцем или ватным диском. Все, больше никаких манипуляций. Если же все равно скапливается много серы, лучше сходите к лору. Он вам ее уберет. И не будет никаких проблем. Так что берегите свои ушки. Как работают сосудосуживающие капли? Почему они вредны? Что делать, если вы привыкли к ним? Опять же, очень частый вопрос, который задают и взрослые, и дети. Почему нельзя капать нос сосудосуживающими каплями? Марго, скажи мне, ты часто капаешь себе в нос? Нет. И вот тут, Марго, ты большая молодец. Давайте сначала разберемся с этими каплями. Что они делают и почему вредны? В носу есть носовая перегородка и носовые раковины, которые находятся с двух сторон от носовой перегородки. В этих носовых раковинах имеется большое количество сосудов. И вот в этих самых раковинах все и дело. Нужны они нам для того, чтобы согревать, очищать и увлажнять воздух, который мы вдыхаем. Например, зимой, когда воздух холодный, раковины расширены и хорошо его согревают. В норме организм сам регулирует этот процесс. Еще раз, у нас есть носовая перегородка и две носовые раковины, которые могут увеличиваться и уменьшаться. Но когда вы пользуетесь сосудосуживающими каплями больше 5 дней, организм потихоньку привыкает и уже сам не регулирует этот процесс. А зачем? Вы же сами это делаете за него. Поэтому раковины постоянно расширены и вам трудно дышать. Вся проблема в том, что сосудосуживающие капли суживают сосуды не только в этих раковинах, но и, например, в голове. Длительное применение таких капель может приводить к вегетососудистой дистонии или кардиологическим проблемам. Поэтому капайте только 5 дней по назначению врача. Я вам хочу сказать, что еще 50 лет назад не было никаких сосудосуживающих капель. И весь мир спокойно жил, не пользуясь никакими сосудосуживающими каплями. Что же делать, если вы все-таки к ним привыкли? Если пользуетесь каплями не так давно, можно использовать консервативный метод лечения. Первое время придется терпеть заложенность носа, но это пройдет. Немного улучшает дыхание гипертонические солевые растворы и топические глюкокортикостероиды. И обязательно напишите на флакончике с сосудосуживающими каплями, что это яд, и выбросьте их в ведро. Если же стаж достаточно большой и ничего не помогает, приходится оперировать таких пациентов и хирургически уменьшать размер этих раковин. И все равно пишем на каплях яд и выбрасываем. Если заново начнете капать, то будет вот так. Тебе хорошо дышать носиком сейчас? Вот. И ты будешь только дышать ртом. Все это может приводить к рецидиву заболевания. Поэтому не запускайте себя и свой нос. Следуйте назначениям врача и будьте здоровы. Уверен, у вас еще есть много-много вопросов, поэтому не стесняйтесь, пишите. Мы постараемся ответить на них в следующих выпусках. Чтобы не пропустить их, подписывайтесь на канал Школа пациента Медассистент, ставьте лайк и жмите на колокольчик. Берегите себя и своих близких. Пока! Пока! А вы улыбка где? Ой. Вовремя! Останови, пожалуйста.